Приветствую Бадюк Михаил Иванович. Хочу вам рассказать и показать, как я делаю брынзу. Делаю брынзу из хутроского молока. Молока. С магазина не там порошковые. В общем, я беру по 25 литров молока. Он мне прямо домой привозит. Вот у меня такие приспособления. Вот этот так называемый ворочек делается из, продается такие чулевые занавеси. И вот это снежалеечки тут отверстия. И вот эта кастрюля. Вот, я в ней наливаю молоко до 30 градусов. И потом вливаю закваску, тщательно перемешиваю. И оно должно постоять полтора-два часа. Оно уже сгущенное будет. И потом походите, да? э делаю решеточку такую, как говорю, это, режу это. Когда заквасится. И, и потом еще через четыре часа уже начинаю среживать. Это потом уже в процессе, как, ну, покажу, как будет дальше. Ну, в общем, вот. Ничего не забыл как я уже сказал наливаю молоко до 40 до 30 градусов и вливаю закваску закваска у меня выходит ну у меня с его желудочка был в деревне там покупал все натурально ничего химии здесь нету Скози, Ну у меня выходит на 25 литров выходит у меня э, 80 нет 25 100 она уже заквасилось, И потом, когда уже острая, надо обязательно укутать поэтому, чтобы оно было завернуто. И вот. Сейчас покажу. Процесс. Ой, тяжелые, блин. Вот так. Я немножко перепутал. Надо вот этот У меня двойное. Я у два, чтобы быстрее было, он сцеживается долго. Обязательно надо в холодной воде эти ворочки, как говорят, как в холодной воде, потом не пристает этот. Так, этот надо в холодную воду. голодную воду. Обязательно хорошо расправлять вот эту. Это основная форма будет. В это и не надо. Это просто мы потом туда будем, чтобы быстрее делать. И обязательно надо хорошо этот, чтобы потом не было узлов всяких по стеночкам, чтобы было все ровненько. Вот. И начинаем процесс сдерживания. Уже сыворотки поднялось много. Так. Нарувает да. такие зуски. Так, в эту набрали, теперь в эту выбираем. Вот это вторая для того, чтобы быстрее, ну, ускорить процесс сцеживания сыворотки. выворотка. А вот эту просто берем вот так и такой вариант делаем. Mm -hmm. Быстрее вот так во-во-во. Вот это второе ведро для ускорения, что потому что все сразу не войдет. Когда цевер идет, тогда уже и снова. И сюда немножко. одеваю. Не подумайте, что я сильно серийно тут все делаю. Но все равно руки волосатые, бывает попадает, и ну, некрасиво. Вот на рукавники одеваешь, и чтобы меньше все чтоб было, чтобы все нормально. И, короче, вот потом я уже, будет вторая серия, я вам засниму уже, когда я уже буду под пресс ее оставить, уже выпрессовывать буду, потом будет, ну, это во второй части уже будет. Я думаю, так будет с трех частей все происходить. Посмотрим. Вот, сейчас у нас садится, и я до... потом во втором вам покажу.